Доедайте, доедайте. Съели ветку. Ну на меня-то зачем прыгать? Все, съели. Такие веточки обламываю. Ой, они едят. Ага. На, зайка. Малышня не может достать, поэтому обрываем и даем. Остальные вон они все гуляют. Две девчонки возле меня. Малышня все равно очень медлительная. Пока это обгрызут, взрослые уже бы ободрали. А мелкие нет. Потихоньку, потихоньку. Привет. Я больше не дам, не буду я рвать больше. Все. Он что делает? Меня раздевает. Не успел ты, Орфей. Не отошел бы, поел. Кто успел, тот поел. Козочки тут. Чего? Чего, зайка? Зайка. Вот она, зайка Белочкина, дочка вот этой Белочки. Это ее дочка. Че, Кнопа? Кнопик. Ой, девчонки, не могу сломать. На. О, о. Ну только не деремся. Извиняюсь за такой ветер. Они очень веточки хотят. Травы нету, сгорела трава вся. Поэтому приходится веточками подкармливать. Все. Вот. Взрослые быстро съели. А мелкие бы сейчас еще копошились. Муж идет меня заменить. Вон он вдалеке. Он знает, что я на жаре долго не могу. Идет меня поменять. Девчонки разбрелись. Кать, совесть имей, дай малышке поесть. Взрослые так и готовы отобрать. Нельзя, Катя. Сама доставай вон, ниже. Вы высокие, вы достанете. А малышня нет. На. Кытя, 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 кытя. Отпустить не могу, потому что бросит и есть не будет. Передаю эстафету. Вот, Катя идет. Вот, муж воду принес мне. Им надо ветку эту наклонить большую, вот эту. У меня сил не хватает ее, вот эту ветку наклонить, чтобы они поели. Они, кстати, перестали траву есть, и они траву не ищут. Они все стараются, вон она вдалеке, опять ест ветки. Все на ветки прыгают.
Коть, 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 коть. Она очень тяжелая такая, прям упругая. Вот как они кушают. Эй, муж аж лег на ветку. Обалдеть. А малышня не достает? Нет, достает внизу. Нет, они, знаешь, как хорошо сейчас жуют их, эти ветки. Коти, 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 коти. Там Даша полезла наверх. Айдайте, козы. Ой-ой-ой, ну-ка не деремся. Всем хватит. Вот так вот и кормим коз последние дни. Так как все сгорело, вся трава сгорела. А всем спасибо за просмотр. Ставим класс, подписываемся на канал. И пока, всем пока-пока.